Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Вони одружилися і жили довго та щасливо. Казковий сценарій не дає порад на життя після одруження. А яке воно, це життя? А воно різне, ніби обираємо ми партнери осмислено в наш час та в нашій культурі. Але. Що відбувається? чому двоє людей, які не випадково разом нещасливі? Серед проблем, з якими стикаються пари на старті сумісного життя, психологи відмічають зраду. Погані звички несумісні з благополуччям родини, Небажання на рівних піклуватися про дитину, побутові конфлікти, проблеми з родичами іншого і просто нудьгу. Однак треба розуміти, що кризи у стосунках це невід'ємна їх частина, і кожна серйозна зміна у структурі це взагалі то криза. Після весілля ми починаємо повноцінне життя власної родини, в яке кожен приносить свої моделі поведінки, ще зі своєї родини батьківської. Не может быть. Второй час ночи. А? Где шлялся? Ну, в кино были с Пашей? Да? Ну, ну играли на автоматах. А потом два часа в троллейбусе сидели. Только не было. А ты что приехала, Валь? А приехал тебя, знаю. Купил мебель? Ну, с утра до вечера хожу ищу, Роксану. Нет и все тут. Вот Пашка можешь подтвердить. А это что такое? Что? Ну-ка, поди сюда. Ну ты, Валечка, ну прямо как гестап. Ну, мало чего может быть. Так и есть губная помада. И духами-французскими весь пропах. А еще клятву дал. Целбоп! Ой! Где его чемодан? Сейчас же уезжаем. А я думаю, чего это он с замолка не звонит, а? Горбатого, видно, могила исправит. Пословица народная, но ну, с тобой бегай сама до нее додумалась. Рубаху смени. Двое детей в доме, а он опять за свой нафилет взялся. Я тебе по нафилетю! Валечка, честное слово, нафилет к нам не приходил. Извините нас, с ним по-другому нельзя. Как в цирке с хищником, все время надо держать на тумбе. Ну, вставай, несчастье, мы пошли. Попрощайся. До свидания. До свидания, Гена. Паша, угу. закрой мой командировочный. Угу. И вышли мне. Там скажут, что срочно вызвали не по шептаться. работе. А ты, Павел, тоже хорош. Не зря говорит, что в тихом эти черт. Пашка, не трожь! Всего хорошего. Наприклад, я звик, що домашнім господарством займається лише мама, але твоя мама ніколи не працювала, коментує дружина. Народжується дитина, новий рівень, нові правила. Хто і скільки часу нею займається, чому навчає і що виховує. Дитина йде до школи, поява другої дитини і так далі. Криза ознака того, що сімейна система виходить на новий рівень. Якщо є почуття, повага одне до одного та взаємне розуміння, з новим рівнем у родині кожному стає краще, приємніше і надійніше. Сьогодні ситуація, коли нові правила влаштовують тільки одного з пари, а інший родину втрачати не хоче, але й так жити не може. Алло, це лабораторія тензометрування? Які показателі по нашим параметрам? Мужа немає, Паша. А я скучаю и жду, не дождусь твоего звонка. Эти показатели меня устраивают. А сегодня нужно наметить новые точки. Ой, мне очень не терпится их наметить. Когда приступаем к работе? Все зависит от вашей готовности. Тогда называю время. Два часа. Два тридцать. Три. Три тридцать. Ну, пожалуй, последний параметр наиболее оптимален. А, и так три тридцать. Я прихожу к тебе домой? Разумеется. На зустрічі. Цілую. Я теж. Так вважаю. Він гламурний фотограф, навколо нього красиві жінки. А я? Що я? запитує Юля. Юля, скажіть, будь ласка, що ти звернення до психолога у темах стосунків? Чи є якісь такі найбільш... популярнее, скажем так, проблемы. Здесь уже достаточно широкий спектр возможных всевозможных проблем. Это и недоверие, вопрос недоверия. Это и вопрос, как сделать так, чтобы мой партнер услышал меня. Причем очень часто бывает, что желание, чтобы меня услышали, но он, при том как-то нет особой готовности слышать партнера, как это выясняется в процессе работы с парой. Люди с удивлением обнаруживают, что, в общем-то, об этом-то я как-то и не задумывалась, не задумывался. Вот, то есть важно, каждому, конечно, важно, чтобы быть услышанным, но при этом как-то немногие, правда, задумываются, а что слышу я, а что понимаю я о своем партнере. Чем можно сказать еще, когда самое такое понимание складывается? Как автоматично вы ищете уже все то, что было до этого? В принципе, да. И так и можно сказать, когда оба партнера начинают понимать, что существуют не только его чувства, не только его переживания, не только его или ее, в данном случае да, там, проблемы, и, и страхи и чувства, то как раз тогда это и можно назвать взаимопониманием, то есть пониманием чувств друг друга, пониманием переживаний друг друга. Часто бывает, да, я спрашиваю, а как вы думаете, что чувствует ваш партнер, когда вы делаете или говорите что-то, или не делаете, да? Первая реакция очень часто бывает, ну, полное непонимание, как бы такое удивление большое, что, то есть настолько это непривычный навык, у наших наших людей предполагать, что чувствует и как что переживает мой партнер, когда я что-то делаю или говорю. Хотя на самом деле это крайне необходимый навык для семейной для семейной жизни, для партнерских отношений и для взаим, именно для взаимопонимания. Потому что чаще всего отсутствует взаимопонимание не тогда, когда не понимают мои мысли, а тогда, когда не понимают, что я чувствую. С мужем в институте, вместе учились на экономическом Он у меня фотограф Сейчас снимает пейзажи на продажу Ну и, конечно, девочек-припевочек Ну и начинается стилистка ему подруга Дорогая, что ты, -то, мы только друзья Даже девочки модели ему, просто друзья Это у нас еще ребенка нет Правда, у нас сейчас есть проблемы с сексом Будут ли вообще дети Приходит, когда-никогда случается Так в основном пьяный я даже не знаю, что меня больше угнетает, его попойки или девочки. Он, конечно, красавчик, интересный, стильный, красиво говорить умеет, голос понижает так мягко. Понятно, почему вы за него крутятся девочки. Короче, я поняла, что нет дружбы с этими девочками, хотя я его ни в чем не уличила. Когда доходит у нас до разговора, мы начинаем ссориться. Я боюсь с ним ссориться, потому что он уйдет. Я предполагаю, что ему есть куда уходить. Ну, плюс еще эти подруги. Одна его видела в баре с подругой, тетка моя Я вообще видела, что он в такси садился с двумя. Не знаю, что делать, как с этим быть. Неужели мне так всю жизнь мучаться из-за этого и искать доказательства? Ситуация, mm -hmm. яка у нашей Юли, она достаточно, достаточно типичная, особенно для молодых пар. Можно, можно сказать, что да, это э, не единственный случай, когда один из пары, это может быть как мужчина, так и женщина, э, пользуется возможно, там, в силу своей профессии, там, в силу своего личностного, э, личностной организации, там, или большей популярностью, или э, большей публичностью, скажем так, и второй партнер как-то менее яркий, а просто наблюдающий за тем, что происходит. Вот, в жизни своего партнера чувствуют, скажем так, свою, ну, да может быть даже неполноценность. Если бы я могла иметь возможность задать вопрос героине, я бы спросила, а что вас заставило выбрать такого партнера? И понимали ли вы последствия, и как вы представляли, как будет развиваться, как будут развиваться ваши отношения, как, будет, как будут строиться его отношения с другими людьми, будучи в отношениях с вами. То есть, ну, видимо, то, что привлекло ее а в этом ну, мужчине, возможно, то же самое привлекает и других. Я такие впечатление, что Юля живет в життям жизнью своего человека, а она не будет здесь сбоку, не будет как Да, да, да. В своей жизни она уделяет недостаточно внимания реализации своих там, талантов, интересов, потребностей, а просто является как бы наблюдателем, причем наблюдателем, который не особо-то может и повлиять на ситуацию, человек чувствует достаточно беспомощный. А в данном случае здесь можно только договариваться, но ну, опять же, если обе стороны готовы и чувствуют потребность в этом. По всей видимости, мужчина в данной ситуации как бы не очень-то заинтересован в изменении ситуации, потому что его, ну, по всей видимости, все устраивает, но устраивает только ее, вот ну, одну сторону получается. И как-то, ну, возможно, диалога здесь и может и не получиться, если все будет сохраняться, ну, отношения будут сохраняться в таком же формате. Мне не нравится, что ты делаешь что-то, а мне нравится, ну, поэтому то есть, твои проблемы. Да, ему интересно там его работа, модели и так далее. Хорошо. А что мне интересно в свою очередь? Какие во мне есть таланты, какие у меня есть достоинства? Правда, вот в цій ситуації бы ну, Юля не ощущает своей цінності і своих, своей значимості в цих отношениях, можливо, і чувствует себе подобным образом, как бы ну, наблюдателем стороннім такой яркой, там активной жизни своего партнера. Може дійсно спробувати о, повеселитися у по своєму житті, зробити його більш цікавим. І тоді можливо зміниться чи відношення цього чоловіка, так чи, можливо Юля. Обратите увагу на каких-то других мужчин, <связать> или вообще способ жизни, так? да? очень возможно, что э, когда она задумается, осознает и предпримет именно действия по реализации своей жизни, изменятся или отношения, или формат отношений с этим мужчиной, то есть он... Э, Обратит внимание на то, на что он раньше в ней не обращал внимания. Если я что-то не замечаю в другом, возможно он это и не показывает. Или да, действительно, она осознает, что ну, такой формат отношений ее не очень-то устраивает. При этом он не единственный мужчина в этом мире. А есть и другие которые готовы считаться с ней, готовы считаться с ее потребностями и интересами и ну, тогда, возможно, как-то это не про... эти отношения не про нее.